Вот, слышно, вижу, немножко слышно. Хорошо. Слышно хорошо или крепит, шипит что-то у вас? Все хорошо? Анюта тоже меня слышит. Замечательно. Хорошо, значит, начнем. С вами я, Светлана Храпик. У кого-то хрипит. Ну, потому что я храпик, поэтому, наверное, хрипит. У нас сегодня интереснейшая тема. Это новая программа управления весом от нашей компании Faberlic. Тема обширная, интересная и актуальная. Начну с цитаты. Еда должна быть лекарством, а лекарство едой. Автор Авиценна, выдающийся древний ученый-философ и врач. Давайте обсудим причины лишнего веса. Какие же у нас бывают причины лишнего веса? Значит, самая первая причина – это у нас переедание с детского возраста, растяжение желудка. Вторая – гормональные сбои в результате стресса, в том числе гормональная перестройка организма. Третье – дисбактериозы, вызванные антибиотиками и, как следствие, нарушение работы нашего желудочно-кишечного тракта. Далее идет неправильная еда, неправильный режим приема пищи. Потом у нас проживание в экологически неблагоприятных зонах, плохая питьевая вода, вредные примеси в воздухе, ну и так далее. Далее же несбалансированные диеты, которые приводят к стрессам и сбоям в работе также нашего желудочно-кишечного тракта. Еще у нас есть хронические заболевания, обусловленные как генетическими факторами, так и традициями семейной еды. Есть по ночам, да. Есть по ночам, я думаю, много кто такое делает. Избавление от вредных привычек. Заедание стрессов, психологические факторы. Очень-очень много у нас тут всяких факторов. И всем, конечно, все эти факторы подвержен каждый из нас, конечно. Еще хочу вам рассказать, что надо понимать под словом, под чувством голод. Голод – это комплексное ощущение потребности в еде. Организм голодает, когда его ткани не получают возможность наполнить свои энергетические, не наполнить, а пополнить свои энергетические запасы. Или же ощущает потребность в строительных материалах, клеток. Появление голода обусловлено возбуждением в различных отделах центральной нервной системы. И у нас такое бывает, что далеко не всегда мы можем назвать и причины внезапно появившегося аппетита. Правда? Бывает у вас такое? Вроде и кушал, а все равно кушать хочется. Организм странная штука. Причины голода могут быть как физиологической природы, так и психологической или социальной. Вот у нас есть такие заедания, проблем, привычка есть возле телевизора, за компанию и так далее. Вот еще почему важно понимать и разделять причины возникновения голода. Поэтому самое главное, что программа нашей компании не основана на слабительных и энергетиках. Объемы и формы важнее, чем килограммы. Даже если вы сорвались и переели, еще не все пропало. Программа управления весом полностью сбалансирована и решает на каждом этапе свои задачи в зависимости от потребностей и параметров человека. Все происходит абсолютно физиологично, когда организм сам начинает корректировать объемы и вес в процессе нормализации пищевого режима и предпочтений, работы нашего желудочно-кишечного тракта и остальных органов и систем. Продукты программы адаптированы к образу и ритму жизни современного человека. И рекомендации участникам программы даются с учетом биоритмов и законов физиологической адаптации человека, в которую входит не менее 3 этапов по 2 недели, когда организм привыкает не только к новому режиму питания, но и к новому физическому состоянию. Такой поэтапный подход к снижению веса и уменьшению объемов гарантирует длительное сохранение результатов. Ведь известно, что сбросить килограммы намного проще,
чем вернуть их по окончании программы. То есть чем не вернуть их по окончании нашей программы. Вот. Суть программы в том, что ее участники, принимая продукты, следуют за сигналами, которые настойчиво подает их организм. При этом не испытывают стрессов от пищевых запретов. И что же нужно соблюдать? Нам нужно соблюдать 6 простых правил. Нельзя терпеть чувство голода. Хочется есть — ешьте. Нельзя есть меньше 5 раз в день. Нельзя пить мало воды, менее 1,5 литра в день. Нельзя пить газированные напитки. И нельзя испытывать стресс. И нельзя отказывать себе в маленьких лакомствах. Одна из самых сложных задач изменения режима питания человека — это формирование здоровых пищевых предпочтений без стрессов. Достоинство нашей программы — никаких стрессов и голодовок. Можно есть, практически все, конечно, не совсем все, но практически. Гитлес уменьшает размер желудка, так что кушаешь с каждым разом намного меньше. Фитокс выводит токсины из организма, уходят отеки, улучшается самочувствие и внешний вид. Еда — это источник счастья. Для многих, я думаю. Какой день рождения без именного торта? Или какой день влюбленных, или первое свидание без шоколадных конфет? Какой поход в парк аттракционов без попкорна? Или в кино куда-нибудь. Многие психологи и ученые утверждают, что еда один из немногих источников счастья. И ведь каждый из нас хочет быть счастливым. Так зачем же убирать из своей жизни источник, который иногда бывает единственным? Торты и конфеты все же, думаю, если мы будем придерживаться нашей программы, будем кушать мы уже по праздникам. Конечно, надеюсь, что у вас в жизни присутствуют и другие источники счастья, но еда в жизни каждого из нас играет огромную роль. И даже те, кто постоянно следят за своей фигурой, в 21 веке могут позволить себе кушать то, что им немного хочется. Хочу вам прочитать еще отзыв человечка, который испробовал программу нашу управление весом от нашей компании. Зачитываю вам. Лично для меня это стало открытием. Совсем недавно. Раньше я достаточно часто прибегала к голодным диетам, чтобы поддерживать свою фигуру. Но все они давали лишь временный результат и зачастую еще и побочные эффекты. В том числе вес возвращался с запасом и возрастала отечность ног. И только с некоторых пор все изменилось, когда я проанализировала программу управления весом от Faberlic. Это не просто диета, это система питания, которая способна привести наш организм в порядок. Программа, направленная на очищение организма от токсинов, на уменьшение желудка, на формирование правильных пищевых привычек, на формирование питьевого баланса в организме. И как следствие происходит полная перестройка организма. Уходит лишний вес, стройнеют формы, происходит оздоровление желудочно-кишечного тракта и всех внутренних органов. Появляется внутреннее и внешнее обаяние. Именно поэтому в основу программы легли супы и каши на базе измельченного льняного семени. Семя льна признано очень эффективным антидепрессантом. Без этих продуктов система управления весом работает гораздо менее эффективно. Кроме того, продукты из семени льна помогают справиться с углеводной зависимостью. Это очень серьезная и наиболее частая причина лишнего веса. В программу еще входят 3 средства. Каждое из них выполняет свои функции. Они заставляют уменьшать объем принимаемой пищи и ее калорийность, пить больше воды и улучшают при этом работу нашего организма. Эндокринной системы, сердечно-сосудистой системы, не прилагая при этом сверхъестественной силы и воли.
как говорят, нету силы воли. Последуя за сигналами, которые настойчиво попадают в организм. Самое главное – это последовательное выполнение всех рекомендаций. Если вы приняли решение, то старайтесь следовать хотя бы первые 2 недели без нарушений, иначе ваш организм не поймет. Поставьте себе цель, только реальную, поскольку там 30-50 килограмм за 6 недель вы с нами, с нашей компанией, с нашей программой точно не потеряете. Это противоречит даже физиологии. Ведь ваши личные килограммы не накопились за неделю, правда? Программа поможет вам адаптироваться к новому режиму и начать процесс преображения. А уже дальше все зависит только от вас. И сейчас мы с вами поговорим о новой системе управления весом. И хочется подчеркнуть, что это именно система управления весом, а не диета, на которой мы, как обычно, ходим голодные, с плохим настроением. Здесь мы с вами кушаем супчики, кашки, коктейли, кисели, напитки. Все очень вкусное. И также радует, что выбор у нас огромнейший. Можно менять рацион каждый день. Более того, данная программа способна значительно улучшить самочувствие и привести в порядок работу всего организма нашего. То есть, конечно, предыдущий вариант управления весом тоже был эффективным, но, как оказалось, не все были готовы к длительной работе над собой. И поэтому компания решила разбить этот курс на 3 этапа, 3 программы управления весом. Так как все мы с вами разные и с учетом разных наших потребностей. Кому-то надо кардинально менять свою внешность, кому-то достаточно просто поддерживать себя в форме. И вот у нас появились такие замечательные программы. Перезагрузка. У нас есть программа «Разгрузочный день» и «Ускорение». И первое, о чем хотела бы сказать, что же такое лежит в основе каждой программы. Конечно же, базовые принципы сбалансированного питания. Обязательно соблюдать, то есть пить минимальное количество воды. Это 1,5 литра в день. Все помним, что сюда не входят чаи, супы, соки и так далее. Также необходимо соблюдать режим питания. А именно нужно питаться как можно чаще, маленькими порциями, то есть минимум 5 раз в день. Желательно, конечно. А также из своего рациона желательно удалить для лучшего результата, можно, конечно, не удалять, но для лучшего результата газированные сладкие напитки, всевозможную жирную пищу, полуфабрикаты, выпечку, фастфуды. И, конечно, включить уже в наш рацион пищу, которая будет богата пищевыми волокнами. Например, куриная грудка с овощами, и так далее. Салатики там с маслом оливковым или льняным. И, естественно, для достижения уже максимального эффекта от программ не стоит забывать про физические нагрузки. То есть рекомендуется 2-3 раза в неделю заниматься в тренажерном зале, либо ходить в бассейн. Или просто, если у кого-то нет такой возможности, то просто начинать каждое свое утро с обычной зарядки и почаще ходить пешком. Напишите мне, кто-нибудь делает зарядку по утрам. Сейчас вам я хочу рассказать о продуктах, делают иногда. Замечательно, девчонки. Сейчас я вам хочу рассказать о продуктах, которые являются основой всех программ. Это у нас концентрат для приготовления Итлес New. То есть наш новый Итлес. Он ускоряет процесс насыщения, нормализует обмен веществ, снижает уровень холестерина, и если его использовать регулярно, то желудок возвращается в свою физиологическую норму. Также этот напиток уменьшает аппетит,
Происходит это за счет наличия в его составе такого растения, как канжак. Сейчас вам покажу это растение, очень интересное на слайде, видите вы. Канжак – это многолетнее растение, которое произрастает в Восточной Азии. Его уникальность и полезность в том, что свойством канжака является способность поглощать жидкость в 200 раз больше собственного объема. Это растение называют водорастворимое растительное волокно высокой степени очистки. Продукты, в составе которых содержится канжак, богаты легкоусвояемой растительной клетчаткой, витаминами и микроэлементами. Полезно для выведения токсинов, для поддержания организма человека в отличной форме и его омоложения. Канжак – отличный способ справиться с лишним весом. Теперь, я думаю, вы понимаете, какой полезный продукт лег в основу этого напитка. Дозировка Itlex New по 7 саше у нас в коробочке идет. Далее у нас еще один продукт. Он называется Phytox New. По своей сути он является сорбентом-детоксикантом, который выводит из организма токсины, шлаки, соли. Можно также его использовать при отравлении, не только в программах наших похудения нашего, то есть управления весом, а и в домашних аптечках. Он также желательно, то есть может присутствовать. Еще кроме таких свойств, как сорбент-детоксикант, он улучшает сжигание углеводов, противодействует застою желчи, также подавляет рост патогенных бактерий и нормализует микрофлору кишечника, повышает иммунитет и способствует усвоению кальция в организме, что тоже немаловажно. Да, это надо взять. Также оно идет дозировочка по 7 саше в коробке. Далее мы с вами поговорим о полезных коктейлях. Это основа программы «Разгрузочный день». Они заменяют основные приемы пищи, в своем составе содержат все необходимые питательные вещества и микроэлементы. То есть организм не страдает от нехватки необходимых веществ. И в то же время он освобождает от накопившегося, так сказать, лишнего, то есть выводит все лишнее из организма. Появились у нас 3 коктейля. Это завтрак, обед и ужин. Коктейль завтрак со вкусом шоколада с орехами, коктейль обед со вкусом ванили и ужин со вкусом яблока у нас идет. Я успела попробовать уже обед и ужин. Вы знаете, мне понравилось. Несмотря на то, что я не очень люблю в составе, чтобы был лен, мне как-то он не очень приятен. Он как-то там не чувствуется. Практически вообще его не почувствовала. И вот этот аромат очень такой приятный в коктейле. Даже ребенок попросил попробовать с яблоком, ему вообще очень понравилось. Пьется приятно, чувствуются вкусы. И чувство насыщенности сохраняется часа 2, как минимум. И состав у них впечатляющий. Много витаминов, микроэлементов и, как я уже говорила, льняное семя. Разводить их нужно 200-250 мл воды комнатной температуры. И сначала размешать, когда высыпали, а через 2-3 минутки снова перемешать. И продукт готов к употреблению. Сейчас далее мы с вами подробнее обсудим, что же это за программы, обсудим их суть. И немножечко посмотрим меню каждой из программ. Значит, первая наша программа – это перезагрузка. Она подойдет для тех, кто хочет добиться долговременного эффекта и готов изменить привычки питания своего. Курс от 1 месяца, и я думаю, что многие из нас было такое, обещали с понедельника, я сажусь на диету, занимаюсь своим здоровьем. И зачастую вот такие решения, они заканчиваются либо срывами во время диеты, либо
Килограммы, которые уходят с трудом, они вновь возвращаются. Думаю, много у кого было. Поставьте плюсики, кто диету начинал с понедельника. И хочется сказать, что причиной такого явления является именно несбалансированный рацион большинства диет. То есть, когда организм чего-то хочет и это не получает, то уже потом, когда мы начинаем кушать, все недостающие питательные вещества и элементы, они начинают активно накапливаться в организм и начинает организм запасаться. А запасается он у нас по бокам, в животе и так далее. Вот так, вот эта программа перезагрузка, комплексное решение для тех, кто хочет изменить свою жизнь, сформировать именно здоровые привычки питания и привести свой организм в норму. А меню составлено из расчета 5 разового питания. То есть благодаря такому питанию организм не будет испытывать чувство голода. А получаемые питательные вещества и элементы будут тратиться более эффективно. В качестве основных приемов пищи это у нас будут супы, каши. Они содержат все необходимые микроэлементы и макроэлементы. И в то же время минимальное количество калорий. В качестве перекусов можно использовать напитки, коктейли, кисели. Они будут поддерживать запас вашей энергии и витаминов между приемами пищи. И давайте подробнее остановимся на меню, которое рекомендует нам компания Так, что у нас тут? До приема пищи нужно выпивать пакетик Итлес. Подождите минуточку. Что это? Вот. Немножко побежала вперед. До приема пищи нужно выпивать пакетик Итлес. Он уменьшает аппетит, затем на завтрак можно скушать любую кашу. Их у нас 4 вкуса, плюс какао или кофе. И плюс первый перекус. Состоит из коктейля или киселя на выбор. Далее. Днем мы на обед можем скушать супчик. У нас он в каталоге 7 на выбор, по-моему, супчиков у нас. Скушать полезный обед, который богат белками. Или на выбор скушать полезный вот обед. У нас нарисован на слайде, который богат белками, пищевыми волокнами. Ну, может быть, это курица с овощами, либо салат. Лишь, как я уже говорила, с оливковым, либо льняным маслом. Второй перекус будет у нас кисель или коктейль на выбор уже. И вечером любая каша, либо суп, или также можно кушать полезный ужин из продуктов, богатых белками и пищевыми волокнами. И обязательно перед сном нужно нам выпивать пакетик фитокс, который выводит из организма всю лишнюю воду, соли и шлаки. Такое меню поддержит перестройку организма и обеспечит оптимальное сочетание всех питательных веществ. И за месяц использования этой программы организм постепенно привыкнет к такому рациону. Сделает это без стресса. Постепенно лишние килограммы уйдут. И, естественно, самочувствие улучшится. И что самое главное, появится привычка питаться правильно. Так что я думаю, что проблема вся веса навсегда останется у вас в прошлом. Очень важный момент является то, что ни в коем случае нельзя терпеть голод. То есть, если между приемами пищи вы проголодались и испытываете голод, то вы, конечно же, можете скушать дополнительно пакетик каши или супа Фаберлик. Далее у нас идет программа «Разгрузочный день». Данная программа подойдет для тех, кто испытывает чувство тяжести и хочет разгрузить свой организм. Этой программой можно воспользоваться 1 раз в неделю.
или же в любой момент по вашему желанию. И я думаю, что многие из вас, и я также сидели на таких разгрузочных днях, когда можно пить только кефир или кушать гречку. Разгрузочный день, я думаю, что это один из самых простых способов как-то скорректировать свой рацион и улучшить самочувствие. После, например, обильного застолья, после гостей. Большинство разгрузочных программ основано на одном или нескольких продуктах. Поэтому чаще всего организм недополучает различных питательных, полезных веществ. И кроме этого, некоторым очень сложно испытывать чувство голода. Оно, конечно, неизбежно возникает при таком подходе. Если мы какой-то один продукт едим, и его мало совсем. И Фаберлик предлагает сбалансированное решение такого разгрузочного дня. Предлагает 3 основных продукта программы нашей. Это коктейль. Это завтрак, обед и ужин. Они отлично заменяют основные приемы пищи, насыщают и очищают организм. В составе каждого коктейля источники белка, пищевых волокон, а также все необходимые витамины и минералы. Разнообразные вкусы коктейлей, я думаю, будет поразнообразнее, чем пить кефир или кушать гречку. И если их принимать регулярно, эти коктейли делать в разгрузочные дни, то это поможет поддержать себя в хорошей форме. И даже можно сбросить несколько килограмм. Можно выбрать любой день недели, и например, по субботам, по понедельникам у меня разгрузка. В остальные 6 дней можно питаться как обычно. Не рекомендуется в разгрузочный день еще утомлять организм физическими тренировками. Так что зарядку можно не делать в этот день. Далее у нас идет программа ускорения. Эта программа подойдет тем, кто хочет быстро добиться максимального эффекта. То есть, допустим, до отпуска остался месяц. Хочу выглядеть стройняшкой. Или событие важное намечается, а выглядите не так, как замечательно, как хотелось бы. И как раз эта программа будет вам кстати. Голодать, как я уже говорила, нельзя. Пойду пешком на море. Анна пешком на море собрала. Анюта, вы и так худые. Но мы хотим результат быстрый. Но голодать, как уже говорила, голодать нельзя, так это сказывается на нашей красоте, портится цвет лица. Настроение наше меняется не в лучшую сторону. Из-за голодной диеты организм недополучает питательные вещества. И в результате вместо красивой женщины у нас в зеркало смотрит на нас какая-то измученная незнакомка. Да, смотримся в зеркало, а там совсем грустное лицо. Программа ускорения. В ней чередуется полноценный рацион и разгрузочные дни. То есть и то чередуется. В один день предусмотрено сбалансированное питание из программы перезагрузка. А в другой же день запланирована программа разгрузочный день. Такой комбинированный подход. То есть тут все на слайдах, все подробненько вам расписано. При соблюдении достаточного количества полезных веществ обеспечит эффективный и при этом достаточно комфортный, то есть комфортное снижение веса достаточно комфортно. Вы можете даже здесь самостоятельно составлять график чередования меню. Однако наиболее эффективным будет, если через день это делать. То есть, допустим, один день перезагрузка. Тут все деньги вам обозначены, как что делать. Допустим, один день перезагрузка, другой день разгрузочный день. То есть на слайдах вы тут все можете увидеть. Как делать эту нашу, как добиваться результата в этой программе. Поэтому вы сейчас увидите на слайдах, какой богатый у нас
ассортимент продукции в компании. Продукты, из которых состоят все программы по управлению весом. Ну, я не нашла на слайде, чтобы были все сразу продукты, поэтому по чуть-чуть вам буду их показывать. Вы сами видите, есть из чего выбрать. Основные блюда — это 4 вида каш и 7 видов супов. Вот тут, немножко меньше супов тут почему-то. Супчики, кто не пробовал, обязательно попробуйте. У меня кушают все, очень довольны, всем нравятся супчики. Вот. Также у нас есть 2 варианта киселей. Кисели тоже замечательные. Очень любит у меня младшая дочь, по 6 штучек в упаковке. Кисели также полезные, одни с пребиотиком и селеном идут, ягодный называется кисель. А еще есть яблочный, он идет с железом и медью. То есть, вообще очень хорошие полезные кисели. Также у нас есть вкусные полезные коктейли. Их уже теперь у нас много появилось. Белковые коктейли, они содержат клетчатку в своем составе, наши белковые коктейли. Также у нас еще есть какао 2 видов, и у нас есть еще кофе 2 видов. В общем, вы сами видите, такое разнообразие у нас продукции, у нас огромнейший ассортимент в каталоге. Так что кушайте полезные и вкусные продукты от компании Faberlic и будете здоровыми, стройными и красивыми и счастливыми. Поэтому желаю вам хорошего вечера, хорошего здоровья и пользуйтесь нашей шикарной программой. С какого возраста можно наш кисель? Нужно почитать, Татьяна, вот это я не читала, не знаю, с какого возраста ребеночку. Я думаю, с 3 лет это уже 100% можно пить наш киселек. Да, Ольга Чайкова он подтвердила, с 3 лет. Может, еще у кого какие вопросы есть? Спасибо вам всем огромное. Всего хорошего, доброго вечера. До свидания.